И опять Денис находит пока поклейки пленки. Я не Википедия, если что, я просто обычный пацан. И если что, она не опущена, а занижена. Кап-кап-кап, вот так порчу. Итак, слава богу, мы приехали. Волос дыбом на руках становится, короче, от увиденного. идем сразу к Эмке. Я недавно собирал на Шеле коллекцию машинок, таких маленьких, на управлении. И такой бумер, пятерочка, было там моей коллекции. Теперь я вижу ее в реале. Просто можно пощупать даже. Бля, колеса какие. Бля, какие колеса. Фу. Это, блядь, бомба. Бомба. Англ. Я хотел подобное на Вольт, короче, но не могу найти. А если нахожу, то не сильно дорого стоит. Тот ГТС. Это моя колись то Стекловало окно. Честно сказать, машина супер, но мне такие не нравятся. Корч. Денис, это моя мечта колись. Твоя мечта в новом кузове. О, стоит где-то, ждет тебя. Короче, если я буду вам что-то рассказывать, и это не является реальностью, тогда поправляйте меня. Але бум, троечка бумер. Пушечка. Пушечка вообще. Картиночка. Ну это реально слюни. Слюни. Кап, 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 вот так капают. А там стоит. Двигайся туда. Идем Денис. Бодя, держи меня, я сейчас упаду. О, вот такие колеса я хочу на гольф. Вот такие. Ты, кстати, гольф, да, старейший тикет, Такие четвертый, третий, что Четвертый гольф. Четвертый гольф. Вот такие колеса, кажешь, да? Скажи, бомба. Я бы сказал, хороший. А тут, следующая моя мечта. Блять, волосы дыбом встают на руках. Не знаю, как на голове, на бороде не видно. Денчик, я все-таки за этого лайпера. А это тот же самый вайбер додж, только не разваленный. Ну, вот это твоя тачка может быть, а не. Это уже блядь. Пока что да. Это уже... Ланцер, ну ланцер. А вот это вообще именно самолет. Пиздец самолет. Я не то, что я не сильно за ланцерами, но э, не скажу. Хороший, хороший. Посними так быстренько кадром вот эти крычи. Но это не, это не интересно. Это не для нас. Не сейчас. Ты всякие баги, это на пути, правда? Но... Тут, короче, по-любому стоит пневма. Стоит пневма. И он так не ездит. Он только, когда, он только когда стоит, он так опускается. Это ну нереально для езды нормально, это не. Дуже да. богато. Да. Максимальный Больше. респект и уважуха тех пацанам, которые постоянно натирают свои тачки. Любят, уважают то, что они делают. Максимальный респект. Максимальный респект. Просто ну нету, нету слов. Глянь. Black пакет, Listich, Lexus, пуля, пуля просто. Ну, Honda Type R, пулька. Но <laughs> no, это мое мнение. Что ты на mm -hmm. еще расскажешь? Идем далее. Надо собраться с мыслями, короче, мне слюни текут и капают, понял? Ну, будут ешь наша подавиться. Да, первый раз, первый раз попасть на такой движ Париж, я... Просто, я извиняюсь, конечно, за такие слова, но я... Тише! То есть там сердечно нас запрашивает. Ну я говорю. Короче в, одном месте, в одном месте настолько много красивого, что я просто теряюсь. Реально теряюсь. А тут у нас стоит. А тут стингер именно. Вай-вай-вай. Видите, я ко мне модификация туда. Короче, у него сейчас так губа отпала, так как у меня отпадают губы, короче, когда я вижу эту тачку. Это реальный самолет. Реальный самолет. Реальный самолет. О, на на Сиата, на Сиате колеса какие стоят? Колеса? Бомба. А что у, у нас тут по диаметру? По размерам? Что у нас тут по размерам? 215, 35, 19. 200 ты сказал? 215. 215. На 35, 19. У меня 225 стоит ширина. Ці колеса виглядає гарно. Які просто башки. Просто роз'єм башки. А туди я воно просто смотрю зараз. Я... Стоїть моя мрія. Стоїть блядь, моя мечта. Я б, я б сказав, моя теж. Ви подивіться на колір. Колір просто не Ж... переказати. Четішечка просто самоліт. Не, не передати. Отаку метачку похожу зробили. Итак, реально, реально, вот так посмотреть, что в машине поменено на быструю руку. Стоит на занижении, на пневме. Хорошие колеса, хорошая пленка, круг. Добавлен спойлер, молдинги внизу. Обвес бампера добавлен вниз. Карбоновый выхлоп. Реальный карбон, реально. И уже самолет, и уже самолет. И вот на китайский нисанчик, пуля, самолет. Слышь, а глянь, какая полка, тут реально можно сесть и посидеть. чисто понял? Вот, насыпал, насыпал. Насыпал, насыпал, такой заебался, вышел, такой, думаю, я сяду, посижу, да. Пух, сел, посидел. Бля, ну молодцы, пацаны, реально красавцы. я скажу тоже, не прогреет там сзади. Ну, реклам рекламу не будем снимать. Не будем снимать. Мы сами будем скоро тачки тягать из-за бура и куда хочешь. Везде несколько маленькая машинка. Но она сделана. Реально она сделана. Под... Итак, что мы тут видим? Стоит ебаническая пневма. Просто, ну, просто сделана и... качественно. Я, честно, даже не знаю, это что это такое. Что я кто-то Ну, это баллон, в котором есть воздух с помощью баллона того насоса, который там стоит. это еще четырехполосный этот. И распределить что Ну да, четырехполосный. То есть можно поднимать независимо тачку. С жопу, передок. Это как в американских Ну типа того, да. А колесики, глянь, какие маленькие. Боже. Манюнька. У меня диск больше на машине, чем все это колесо вместе с резиной взятое но красиво. Базару нет. Люди влаживают душу и сердце в это все. Интересно, что я не сяду, не буду впираться в головой. Я думаю, не будешь. Итак, что у нас за аппарат? Volkswagen Bora. Bora Bora тоже была когда-то моей мечтой. взять мой работал на Боре, я хотел эту Бору, чтобы у меня была такая Бора. И давайте посмотрим, какие тут колеса жирные, а? Жир, реально жирные. Великий да. развал. И это называется отрицательный развал. С того, что я знаю и понимаю. И если что, она не опущена, а занижена. Опускают этих. Тех. Сами поняли, о чем я говорю. Ну, что Фолькс. я могу сказать? Volkswagen это, блядь, бомба. Это просто машины, созданы для людей. Для людей. для того, что тебе Volkswagen? Нет. Когда будем у меня BMW, я буду тоже говорить, что BMW создана для людей. Но Volkswagen я люблю. Кто там что думал, что Honda не может сделать круче Мерседеса? Может. Может. И в те годы было еще круче, чем Мерседес. Прапоры. А реально, реально, 124-й Мерседес. 124-й Мерс, реально. Только Хонда. Не, сними панель. Кто ездил на Мерсах, они все поймут. 124-й Мерседес. Ой, 123-й, 124-й, я уже путаю. Тут тебе и шампанское наливают сразу. Сигары. <реш> да, да. Ну, реально сделали красиво. Яка красота не все машины в 24-м году делают такие А вже <реш> ну, подивись, какие... ну? А этой машине роки уже 30. Реально. Посмотри какие... Занавесочки. Ну, ты что? Бомба. Бомба. А диски? Целодельно... А диски? Отдельно... Литые диски, на крыше сиськи и номер с флажком. <реш> Реально похожий на Мерседес. И это есть Honda Legend. Да. Легенда, короче. Умеют японцы делать ветер тоже. А фонда японская? а Если я туплю, то не обращайте внимания. Я не Википедия, если что. Я просто обычный пацан. Давайте представим на секунду, да, что это ваша тачка стоит. Да? Вы ее отдали, чтобы ее переклеили пленкой. Да? Заплатили кучу бабла. Приходите забирать тачку. А тут такі позорні моменти. Там здута, там здута. Я би руки, блядь, попереламував тим би хто таке. Не знаю, чи тут добре видно, але. Але видно. А, тут. а вот этот самолет стоїть. Реальний самолет. Короче, стоит мечта всех реальных пацанов, которые хотят насыпать. JTR Nissan. По любому на каком-то... Тормозной диск, смотри, каких размеров, чтобы она тормозила. Так на том Фиатике, короче, полностью колесо <с> маленькое на том. Тут реально тормозной диск. Короче. Еще хочу раз выразить максимальный респект и уважение тем людям, которые имеют Volkswagen Transporter и делают с него такую красоту. Вот эти колеса огромнейшие, которые хочется просто обнимать вот так. Реально. По салончику все чистенько, красиво. И опять Денис находит бока поклейки пленки. Сразу. Во. Ну как можно так завернуть, блядь? Завернуть так пленку. Так. Так. Денис, может они тоже ее клеили первый раз? Может. Но тот, кто будет клеить мне машину, будьте внимательны, я буду всему доебываться, просто. Не сегодня шукаешь... Это пленка. Это пленка, но она хорошо поклеит. Реально. Очень красиво. Классика. Классика, но очень красивая классика. Ходя, сижу, пускаю слюни. Дальше. Как оно все красиво сделано. И это, знаете, что за тачка? Это Шкода. Шкода та из первых, на которых дедушки с бабушками сейчас ездят. Все считают, что это корчи, но с такого корча можно сделать такую пулю. Бодя, посними, какая там проставочка стоит синяя. Может будет видно, может не будет видно. Благодаря этой проставочке, которая там внутри, колесо выходит так широко и так красиво. Ты скажи, что ты хочешь на киногульфа. Нет, не хочу пока. А теперь сюда. Цвета нашей Родины. Желто-синий. И все сделано в этом стиле и очень красиво. А что у нас тут за аппарат? Это у нас Audi. Что скажешь? Краска? Краска. Плёнка? Краска. Это краска, это не пленка. А не пленка пленка. И плохо, кстати, плохо, кстати, поклеено. Без краше? С первого раза, не знаю, сделали мы лучше, но на таких углах так не загибают, вот как здесь. Потому что видно, скол уже пошел вот здесь, уже видно, что оно уже лопает, и оно потянется дальше. Газуй там. Это реально пацанский автомобиль для реального мужика, который насыпает. Очень красиво тут. И таких видео будет очень много, потому что здесь э, летом каждые выходные в Европе проводятся разные фестивали, драги, дрифты, просто там показ звука, просто, ну я не знаю. Каждые выходные что-то есть. Было бы время на них ездить и все это снимать. Мы сейчас найдем. А мы время найдем.